театр. Чем он так прельщает? В нем умереть, но и готов. Как милосердно Бог прощает артистов, клоунов, шутов. Зачем, святое, мы играем, на душу принимая грех? Зачем мы сердце разрываем за деньги, радость, за успех? Зачем кричим, зачем мы плачем, устраивая карнавал? Кому-то говорим «удача», кому-то говорим «провал». Что за профессия такая? Уйдя со сцены, бывший маг домой, едва приковыляя, живет совсем, совсем не так. Не стыдно ли жизнь, судьбу чужую нам представлять в своем лице? Я мертв, но видно, что дышу я, убит и кланяюсь в конце. Но вымысел нас погружает туда, где прячутся мечты, иллюзия опережает все то, во что не веришь ты. Жизнь коротка, как пьесы читка, но если веришь, будешь жить. Театр — сладкая попытка вернуться, что-то изменить. Остановить на миг мгновение, потом увянуть, как цветок, и возродиться вдохновением. Играем, разрешает Бог.